Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю небесный, утешителю души истины, вещь вместе с ней вся исполняя, сокровище благих, и жизни подателю, приди, вселися в ны, и очистины от всякие скверны, и спаси блаже души наша. Бог Господи, явися нам, благословен гряды во имя Господне, исповедайтеся Господи, яко благ, яко век милость Его. Бог Господи, явися нам, благословен гряды во имя Господне. Обышедше, обыдошами, а именем Господним противляхся им. Бог Господи, явися нам, благословен гряды во имя Господне. Не умру, но жив буду и повем дела Господня. Бог Господи, явися нам, благословен гряды во имя Господне. Камень Его же не вреду сотворишь, а зиждущий сей бысь во главу угла от Господа бысь сей, и есть дивен в очи всех наших. Бог Господи, явися нам, благословен гряды во имя Господне. В Вертограде духовне святые горы Афонские, во уделе пречистые Девы Богородицы, трудах, денег и молитвах стяжал еси благодать Всесвятого Духа, и унаследовал еси обитель Царя Небесного. Его же молись, Илоне преподобне, спастися душам нашим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Спасительное пристанище обрел еси святую гору Афонскую, и там укрылся еси от тлетворных соблазнов мира сего, исполнил еси все повеленное Христом, всего себе покорив Его божественной воли, паче же болезновал еси о спасении мира, проливая оки кровь молитву за все люди, и тем уподобился еси человеколюбцу Христу. Его же моли преподобне старче Силоне, да спаси душе нашу. Избранниче Христов, святые горы Афонские, свете благоуханны, прихвальны подвижниче жития монашеского, преподобне Отче наш Силоне, прославляем Тя в пении и песнях духовных, усердного молитвенника о спасении наших. Ты же, яко имея дерзновение ко Господу, от всяких нас без свободи с любовью зовущих Ти, радуйся, преподобне, Отче Силоне, дивный молитвенниче, о мире всего мира. Ангел земный и небесный человек явился иси, Отче святый Силуане, земна рама своя крест многотрудного монашеского послушания, и себе отвергл иси до конца, подвигоположнику Христу Богу не обинуяся последовав, нам убо был еси благий образ,
благоугодного жития, тем же чудящийся Твоему прилежанию души бессмертней, умиленно Тебе вопием. Радуйся, добродетели Христова, древо многоплодное, радуйся, небесных даров вместилище досточудное, радуйся, реков горних, славящих Господа сопричастниче, радуйся, благодати Божией изрядное селение, радуйся, родителей благочестивых, доброе плодоношение, радуйся, Отечество Твоего духовное утешение, радуйся, из млада Бога Творца неба и земли взыскавый, радуйся, веру святую, яко бисер многоценность ожавый, радуйся, преподобнее Отче Силуане, дивной молитвеннище о мире всего мира. Видя суету мира сего, вожада душа Твоя, Отче Силуане, собрать и сокровище духовное на небеси, и дежитати не подкапывают, и не крадут, ни червь, ни тля тлит, оставив путь широкий, вводя и в пагубу, непрестанно искал еси в нити в Царствие Небесное узкими враты, даже в сокрушении сердца, слезами покаяния мы в грязи юности своя, прибегл еси к жизнодавцу Христу, в умилении зовя Ему, аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Разум Богопросвященный, великого праведника всероссийского Иоанна Кронштадтского чудотворца, провиди Твое монашеское совершенное житие, иже и благословите, о преподобнее Отче Силуане, вступите на путь иноческого служения Богу, и тем исполнися Твое спасительное желание, подвязайтесь на святей горе Афонстей, понеже утвердился иси в хотении сердца своего, аби направи стопы своя к горе сей, и там обрети себе пристанище немятежное. Мы же, девящиеся Твоей непоколебимой ревности, послужите Богу в иночестем чине, воспеваем Тебе сице. Радуйся, тленную красоту мира сего возненавидевый, радуйся, нетленное богатство Царствия Небесного возлюбивый, радуйся, дом свой Отца и Матерь Христа Бога ради оставивый, радуйся на святую гору Афонскую невозбранно пришеды, радуйся, яко смирение водитель русскую на горе си вселился еси, радуйся, яко благоплодно вся послушание там понес еси, радуйся, нелицемерное отвержение себе по заповеди Христове яви. Радуйся, крест от Бога данный, безропотно на раму своего сложивый. Радуйся, преподобнее Отче Силуане, дивной молитвенничья о мире всего мира. Силою свыше укрепленный, не устрашился иси злокозненных напастей врага спасения, и крепкую верою, яко щитом ограждаяся, отражал еси вся губительные помыслы невидимого супостата оружием непрестанные молитвы, бдением и пощением, и так в терпении стяжал еси душу свою в духовнем веселье, воспевая Бога содействующую, аллилуйя. Имея ревность о спасении души, я же по Бозе плоть свою распял еси со страстьми и похотьми, и, восходя от силы в силу, сподобился еси в храме зреть и сладчайшего Иисуса, явшегося тебе в сиянии божественного света,
преисполненный же неизреченной радости и умиления, в благодарении взывал еси Богу: «Мир погибает в отчаянии, мне, оба недостойнейшему из всех последнему, Ты, Господи, открываешь и тайны жизни вечные, дашь всему миру познать и Тебе. Мы же, ведущие Твое болезнование о мире всего мира, приносим Тебе песнь сию». Радуйся, Богом избранной молитвеннице за солёте, радуйся, сосуде златый даров Духа Святого, радуйся, ко чистотою сердца Твоего узрелыйся, Бога Вышнягу, радуйся, ко любови Христовой уязвился и всесладце, радуйся, Духом Святым Бога истинного познавай, радуйся, многих ищущих спасения духовному деланию научивый, радуйся, ко скорби о мире погибающим страдал еси, радуйся, ко молитва о немаге кровь проливал еси, радуйся, преподобнее очи силовани, дивной молитвенничай о мире всего мира. Буря злых помыслов, от врага воздвязаемая, яко пламень ада обдержать, а отче святый, да испытана будет вера твоя, яко злато в горниле, и да познаешь и немощи падшего естества Адамова, и да утвердишься во уповании токмо на Бога, помощника и покровителя, непрестанно пая Ему «Аллилуйя». Слыша, Господь, Твое воздыхание, от тяжелоносных волн искушений дьявольских исшедшее, и даровать, и разумейте, как о противостать лютым козням вражеским, мнозе бо беси наполниша келью Твою нетерпящей Твоей ревности, о непрестанной молитве и богомыслии, и страхованьми хотяше возбудить Тя, да в мир паки возвратишеся. Ты же, внемля гласу свыше, держи ум твой в аде и не отчаивайся, в надежде стяжания Христово смирения укрепился еси духом, сего ради мы славим твое блаженное житие, подвиги украшенные завяши. Радуйся, борение силами тьмы мужества не претерпи, радуйся, Бога оставленности страдания сугубо испытавый, радуйся, Коточи от милосердного Бога помощь обрел еси, радуйся, Кодамантом веры и плачем отчаяния души упразднил еси, радуйся, против похоти плоти очисти гордости вооружившийся, радуйся, к Богу гори, имейте сердце свое сподобивайся, радуйся, к умом входя в ад, душу от прелести греха отразил еси, радуйся, ко слезами смирения в себе укоренил еси, радуйся, преподобнее очи силуани, дивной молитве ничья в мире всего мира. Богосветлую звездою на небе церковнем явился си, преславни очи Силуани, добродетельми сияя, аки лучами светозарными, мрак уныния и отчаяния силою молитвы непрестанные отгоняя, и противное действие злых духов благодатью Божию низлагая, воистину познал еси, яко Бог любый есть, неизреченным милосердием вся призывая к себе праведники и грешники, никому же хотя погибнути, но имейте живот вечный, да все спасаемые воспевают ему в благодарении зовуще «Аллилуйя». Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
видишь эти блаженные силуани насельницы горы Афонские, нового светильника духовного преспияния, аще бы и млад был еси в возрасте монашеского послушания, но Божиим произволением явлен был еси миру, яко муж велей в подвизе умного делания, потекоша к тебе ищуще душеспасительного наставления, и обретоша в тебе изрядного учителя иноческого богоугодного жительства, воспевающий тебе сицевая. Радуйся уничижением всей весьма прелести вражеские отравы, радуйся от умного солнца Христа лучами святости возоблисталы, радуйся мужа совершенного возрасте духовнем достигнувы, радуйся добродетельми, яко феникс пустыни процветший, радуйся кротостью души твоей многие исправимы, радуйся надежде, жаждущей спасения вдохновимы, радуйся фимиами благовонной от святые горы Афонские Богу принесены, радуйся райский клине красоты небесной Богородицы там насаждены, радуйся преподобнее очи Силуане, дивной молитвеннище о мире всего мира. Проповедник истинного смирения явился еси преславней Силуане, в невидимой брани с духами злобы, познав силу сия добродетели, сам ся испытав, исповедал еси отче всем, яко Бог есть смирение, его же демони терпеть и не могут, и веселье немолчно воспевал еси кроткому спасу аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Воссия тебе свет божественный, явленный всещедрым Христом Богом, и исполни твое беспорочное сердце радостью и блаженством неизглаголанным, в болезни души твоя в мире, возле лежащим молился еси Богу, источнику жизни и вечных благ, да просветит люди, сидящие во тьме, и сени смертней, и да познают любовь Творца всяческих, мы же ведяще, твоя любовь к Богу и ближним, приносим тебе песнь сию. Радуйся явлением Христа тебе света небесного приобщивайся, радуйся сладости блаженства будущей жизни вкусить и удостоивайся, радуйся вся красная и прелестная мира сего не вочтожа вменивый, радуйся зреть единого Господа очима души твоей восхотевый, радуйся силой любви божественной, весь аки пламенем осиянный, радуйся благодатью Духа Святого, аки живою водою напитанный, радуйся, яко Богу в милосердии ко всем людям подражал еси, радуйся, яко всем гибнущим спасение вожелал еси, радуйся, преподобнее очи Силуане, дивной молитвенничья о мире всего мира. Хотя всещедрый Господь всем спастися, явите преподобнее Силуане чудного учителя, умного делания в обители святаго великомученика Пантелеимона, и да узрят иноцы в подвизях твоих плоды богоугодного монашеского жития, и последуют тебе в стяжании любви к Богу и ближним, воспевая ему аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Нового неусыпного молитвенника тебя дарова Господь святей горе Афонский и всему миру, призвавы тебе богоносне, отче Силуане, самоотвержение идти вслед себе, ты же в земь тяготу многоболезненных трудов,
достигл еси духовной высоты Синая, и сподобился еси аки древний Моисей Боговидец, зрети Господа. Отонюду же вменил еси себе молитеся за вся люди добрые и злые, да помилует всех и вся Господь. Мы же благодарни зовем Ти. Радуйся, образе и подобие любви божественная, радуйся, усердный исполнитель всех заповедей Божиих, радуйся, Господа Бога, всем сердцем и всей душею возлюбивый, радуйся и ближнему той же любовью послуживый, радуйся святостью души всесвятого Бога прославивый, радуйся, яко непрестанную молитву Иисусовую в Бозе всегда пребывал еси. Радуйся, яко многими слезами молитву за мир орошал еси. Радуйся, яко многих ко спасению приводил еси. Радуйся, преподобнее очи силовани, дивной молитвеннича о мире всего мира. Странный подвиг молитвы за вся люди, наипаче же загибнущие в страстях и беззакониях, подъял еси преподобнее очи Силуане, и яко добрый и благий раб Христов, вся повеленная им готовы исполнить, и молитву сию с плачем растворял еси, да познает своего единого Спасителя мир, скверни плоти и духа погрязший, и да обратиться от тьмы к свету, воспевая Творцу и Зиждителю своему. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Весь в Бозе бывый, Духом Святым познал еси силу монашеского отсечения воли своя, и ничтоже делал еси самоохотением, токмо благословением отцев духовных, да не уловит древний льстец дьявол все эти прельщения души твоя, и да не посрамит тебя порабощением злой воли своей, тем же славяще твое истинное послушание во Христе Иисусе, и же сам послушлив быв даже до смерти, смерти же крестная, приносим тебе песнь сию. Радуйся послушание неложное в труде в телесных и душевных явивы. Радуйся душу свою Христу совершенье покоривы. Радуйся крепкую веру и добродетель сию в себе утвердивы. Радуйся послушанием своим веру в Бога Спасителя не посрами. Радуйся отсечением воли своей, а вся козни дьявола победивы. Радуйся отречением от себе Богу угодивы. Радуйся, яко верный раб начальнику жизни Христу послужил еси. Радуйся, яко в самоотвержении благодать Божия восприял еси. Радуйся, преподобнее очи силовани, дивной молитвы неча о мире всего мира. Все естество бесплотных ликов, возрадовавшися твоему равноангельному житию, постом молитвою и богомыслием душу свою очистил еси от всякого зла, и вошел еси на лестницу духовную. Очима непорочные души твоя, созерцая вечную доброту неизреченную Бога, жизнодавца, и в радости с горними силами поя ему. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Ведь и многоглаголивые не возмогут разуметь и тайну божественного домостроительства спасения, и в похотях плоти ходящие вопрошают, что есть свобода, в злоблуждении творящие всякое вожделение.
Ты же, познав истинную свободу в послушании всесвятей воли Божией, по образу Христа возгласившего, не творю волю мою, но волю пославшего мя Отца, такожде учил еси приходящих глаголя, яко всяк делай грех, раб есть греха, и иже свяжет себе, во еже не творите греха, сей обрел есть свободу во Христе, мы же внемлющи твоему наставлению, сице ублажаем тебя. Радуйся ложную свободу, плотских желаний отвергновы, радуйся в свободу славы, чад Божьих пришеды, радуйся всего себе Христу Богу, яко царю поклонивы, радуйся во Христе истинную свободу лучивы, радуйся в многих стяжаниях послушания Богу научивы, радуйся сладость духовную в исполнении воли Его вкусивы, радуйся совершенным послушанием, аки щитом от лести дьявола себе оградивы, радуйся, яко тобою Христос Бог паки прославися, радуйся преподобне очи силане, дивной молитве неча в мире всего мира. Спасти хотя твою душу, вселился иси во свете обители Афонстей, мира красоту очтив, да Христа обрячеши в сердце своем, и слезами, постом и бдением постигл иси, яко тамо спасение есть, и где же любовь к Богу и ближним рождает любовь, нелицемерную ко всем врагом. Сего ради твоему богомудрию дивимся, пая человеколюбцу Христу. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Стена крепкая всем прибегающим к тебе был иси, Отче наш, Силуане, добродетели, любви к Богу, ближним и врагом всех поучал еси, ею же вся стрелы роженные, от дьявола метаемые, отражаются, и так от пагубы души христианские избавляются, тем же призывая тебя в помощь, в скорбных обстояниях зовем ти. Радуйся любовью Христовой, древним отцем уподобивайся, радуйся ей же всякую прелесть греха отриновый, радуйся добродетели любви, аки светом небесным осененный, радуйся ей же вся душевредное коварство демонское разоривый, радуйся свящей афонской огнем любви твоей обожженная, радуйся столпе светозарный мрак вражды прогоняющий, радуйся заповедь Христова любви к врагам исполнивый, радуйся ей же учение о спасении души запечатлевый, радуйся преподобне очи силане, дивной молитве неча о мире всего мира. Пение умиленное приносит тебе блаженье Силуане, не токмо держава российская и страна эллинская, но и вся церковь православная, почитающая твои труды и подвиги. Ими же Бог прославит тебя, еще на земли тебе суща, и все чтущие тебя веровавша, яко Господь прият тебя вселение вечное Царствие Небесного по блаженней кончине твоей, в радости поющей ему, дивному во святых своих. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Светоприемную свящу на престоле небеснем зрим тебя, богохвальни, Отче, по твоим блаженним отшествие от земли в горние чертоги славы Божия, лучами данные тебе благодати от великодаровитого Бога, озаряющей стези всех,
от мрака грехов и страстей хотящих спастися и в разум истины прийти. Сего ради прими от нас хвалебную песнь сию. Радуйся, ко всех добродетелей, сокровища нетленное стяжалыси. Радуйся, ко вся болезни и скорби неропотно претерпелыси. Радуйся, ко течение монашеского подвига добре скончалыси. Радуйся, веру в Бога промыслителя до конца соблюлыси. Радуйся, врученный ти талант зело приумноживый. Радуйся, мзду верю от небесного дома владыки получивый. Радуйся, по исходе своем царство вечный благ наследовавый. Радуйся, катамуса ангелы царя небесного немолчно славивши. Радуйся, преподобнее отче Силуане. Дивны молитвы неча о мире всего мира. Благодать от неистощимых источников всещедрого Бога тебе излиянную, всем почитающим и молящимся тебе подаешь и всехвальни Силуане, твоя Божия честная глава, по обретении я, яко сокровище велия явися в обители Русьей. И ныне чествуется там, о, яко залог твоей о любви и помощи нам, немощным и грешным, да в радости зовем Богу, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Поющие твои многострадальные труды и подвиги, ночные бдения и борения, умное моление и духовное трезвение, восхваляем тебя, преподобнее отче Силуане, и вкупе с Афоном превозносим твое святое имя, тя, бо увенча Господь славою небесною, яко верного раба, и там он ныне пребываешь, и где же уготовано место от сложения мира всем любящим Христа Бога прорекшего, и где же аз буду, там и слуга мой будет, тем же оба воспеваем ти. Радуйся, рая, и где же всех есть веселящихся жилище насредниче. Радуйся, Бога, и же есть любый там, о лицем к лицу созерцающий. Радуйся, и где же ухо не слыша, и око не видя, вечно пребывающий. Радуйся, котамо, и где же на сердце человеку не взыдоша наслаждаешься. Радуйся, иноком узким путем шествующим к Богу вспоможение. Радуйся всем насельникам святые горы Афонские, покров и защищение. Радуйся, котобой обитель русская, где же представился и си прославляется. Радуйся, ко тобою православная Россия величается. Радуйся, преподобнее отче Силуане, дивной молитве неча о мире всего мира. О приблаженнее и всякие похвалы достойны богоносне отче Силуане, миру православному богомудрый наставниче, истинного монашеского жития ревнителю, прими сие малое моление наше, соблюди нас от злобных наветов вражьих, услыши в нуждах и болезнях, ищущих твоей помощи, огради любовью твоею чад твоих от всяких бед и греховных обстояний, да с тобою вкупе прославим всеми славимого Бога, с благодарением зовущее Ему. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! О приблаженнее и всякие похвалы достойны, богоносне отче Силуане, миру православному богомудрый наставниче, истинного монашеского жития ревнителю,
Прими сие малое моление наше, соблюди нас от злобных наветов вражьих, услыши в нуждах и болезнях, ищущих Твоей помощи, огради любовью Твоею чад Твоих от всяких бед и греховных обстояний, да с Тобою вкупе прославим всеми славимого Бога, с благодарением зовущий Ему. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! О преблажении всякие похвалы достойны Бога носи очи силани, миру православному Бога мудрый наставниче, истинного монашеского жития ревнителю, прими сие малое моление наше, соблюди нас во злобных наветах вражьих, услыши в нуждах и болезнях, ищущих Твоей помощи, огради любовью Твоею чад Твоих от всяких бед и греховных обстояний, да с Тобою вкупе прославим всеми славимого Бога, с благодарением зовущий Ему. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ангел земный и небесный человек явился иси отче святые Силуане, взем на рама свое крест многотрудного монашеского послушания, и себе отвергл ися иси до конца, подвигоположнику Христу Богу не обинуяся последовав, нам уба был и сей благий образ богоугодного жития, тем же чудящийся Твоему прилежанию души бессмертней, умиленно Тебе вопием. Радуйся, добродетели Христовы, древо многоплодное, радуйся, небесных даров, местилище досточудное, радуйся, реков горних, славящих Господа, сопричастниче, радуйся, благодати Божией, изрядное селение, радуйся, родителей благочестивых, доброе плодоношение, радуйся, Отечество Твоего, духовное утешение, радуйся, из блада Бога, Творцу небу и земли взыскавый, радуйся, веру святую, яко бисер многоценный стяжавый. Радуйся, преподобный отче Силуане, дивной молитве нича в мире всего мира. Избранниче Христов, святые горы Афонские, о цвете благоуханны, прихвальны подвижниче жития монашеского, преподобне отче наш Силуане, прославляем Тя в пении и песне духовных, усердного молитвенника о спасении душ наших. Ты же, яко имеете жновение ко Господу, от всяких нас безвободи с любовью зовущих Ти. Радуйся, преподобне отче Силуане, дивной молитвенниче, о мире сего мира. По святому преподобному Силуану, старцу Афонскому, с умилением сердец помолимся. Преподобне отче Силуане, моли Бога о нас. О священное главо, преподобни старче Силуане, святые горы, новые угодничи Божии, Христа, подвигоположника, достойный избранниче, небесные игумени священного Афона, пресвятые Богородицы, возлюбленное чадо, Ты, не обинуясь, применилась и благовременное на вечное, сокровище земное на небесное, Ты поработал, если братья, яко купленный раб, в
поте трудов стяжа в души спасительные добродетели, и вошел еси на высоту духовную, и узрел еси Духом Святым красоту неизреченную мира горнего, и ныне веселишися в обителях Царя Небесного. Прими ныне наши смиренные молитвы, да Твоим ходатайством всеправедный Судья Господь помилует нас грешных и неключимых рабов Своих, и спроси нам у всемилостивого Бога веры православные утверждения, расколов и лжеучений искоренения, монашествующим непорочное житие и обетов соблюдение, болящим исцеление, заблудшим вразумление, Отечеству Российскому духовное обновление и мирное бытие, насади в сердцах наших ревность, я же по Бозе, да очистим в покаянии души наша от всякого непотребства и скверны, и обретем любовь нелицемерную к Богу, братьям и врагам нашим. Научи нас молитесь не токмо за зде предстоящих людей, но и за весь мир, приносящий добрые плоды христианской любви Богу Вседержителю, ибо дана Тебе благодать в плаче проливать и молитву о вселенней, да все сущие на земле познают своего Создателя и Подателя всех благ Бога, в Троице славимого Отца и Сына и Святаго Духа, и тому со ангельскими силами сподобится благодарственно воспевать и хвалу всегда ныне и присно и во веки веков. Yeah.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейшая Херувим и славнейшая без сравнения Серафим, без истления Бога Слово родшее, сущая Богородица, тебя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Благослови. Христос истинный Бог наш, молитвами пречистая Своей Матери, святых славных всехвальных апостолов, преподобного и богоносного Отца нашего Силуана, Афонского Чудотворца и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Господи помилуй, Господи помилуй.